Навчальних закладів міста на четвертій міській конференції Запоріжжя третього тисячоліття. Нам, Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів Хто серцем тебе з Запоріжжя торкався, той душу твою осягнути зумів. Шановні учасники конференції. На внесення державного прапору України та прапору самоврядування Інтал Запорізької багатопрофільної школи номер 62 самоврядування підвестися рівняємось на знамена. Знамена внести! Ечка міста, це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, доповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. У роботі конференції беруть участь 106 делегатів учнівського самоврядування шкіл міста Запоріжжя. На конференції присутні представники міської влади та почесні гості Анатолій Постоваров, заступник міського голови Запоріжжя, седа діяльності інших органів. Юлія Погребняк, директор Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Оксана Гусак, виконуюча обов'язки завідувача науково-методичного центру Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Сергій Глазунов. Української громадської організації Скала скеля». Ірина, Ірина Туманова. Заступник залікаша науково-методичного центру Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Ірина Олійник. Методист науково-методичного центру департаменту. Координатор виховного простору міста. Інна Зубова, методист науково-методичного центру департаменту, координатор міського дискусійного клубу Громадянська позиція, модератор міської ради, лідерів учнівського самоврядування міста, а також методисти районних методичних кабінетів, координатори учнівського самоврядування районних міст. Муніципальних та шкільних засобів масової інформації. Для... Для привітання слово надається заступнику міського голови Запоріжжя з питань діяльності виконавчих органів ради Анатолію Пустовару. Добрий день всім. Приятно сегодня находиться в зале, когда так много нашей умной, пытливой молодежи собралось. И я хотел бы, конечно же, в первую очередь поблагодарить за всем тем, кто создал такую площадку интересную, дискуссионную. Я уверен, это один из интереснейших методов, где мы наших лидеров собираем, где они могут обменяться своим опытом, информацией. И самое главное, я уверен, что после того, как сюда, ну по идее, попадают самые умные, самые те, которые достигают своих результатов в сфере ученического самоуправления, демократии. После этого основная наша задача, как камушек на воде, да, ты когда бросил, круги должны расходиться. Так и каждый из вас должен уже потом в свою очередь, я уверен, приобщить все больше людей к интересной форме обучения. Потому что образование, мы еще знаем, еще из старых фильмов, учиться и учиться никогда не поздно. И я уверен, что все начинается с образования. Поверьте, все из президентов, народных депутатов, глав крупных корпораций, все были в школах. И именно там, скорее всего, закладывалось их базовые знания, их базовые амбиции. Поэтому я хочу сегодня всем вам пожелать, чтобы вы ставили самые амбициозные цели перед собой, задавали как можно больше вопросов, получали как можно больше ответов. И еще хотел попросить, я уже об этом говорил в начале, чтобы не только мы с вами вели такую дискуссию, а еще каждый из вас пытался своих светников свое общество, которое вас окружает социум, приобщать все-таки к лидерским позициям, приобщать к развитию, не отсиживаться где-то, знаете, на задних партах или там где-то в скверах или где-то за компьютерами прожигаю свое одно из лучших времени в жизни, а все-таки стараться развиваться, стараться что-то получать, потому что в будущем это однозначно пригодится, и все те пробелы, которые вы получите, я сейчас говорю не только там про историю, там алгебру или другие, а просто вот про такие какие-то фундаментальные вещи, которые вы получаете именно в школьное время, но потом все отразится, и придется уже как бы добирать это, но все добирать будет сложнее. Поэтому я хотел бы вам еще Попросить, как представители громады в исполнительной власти, чтобы все-таки вы находили время, чтобы развиваться, потому что нам однозначно безумно не хватает умных, продвинутых инновационных представителей молодых, потому что намного проще на них опираться, потому что профессиональные кадры профессионалов есть. Но все-таки идет какая-то смена поколения, она должна быть правильной, на место должны быть приходить новые амбициозные люди, которые уверены в дальнейшем смогут повысить на более качественный уровень развития нашего города, нашего региона, нашей страны. Поэтому мне хотелось бы, чтобы вот эти наши встречи проходили регулярно, и мы имели какой-то срез, чтобы был какой-то предметный результат. Поэтому если будут какие-то конкретные предложения по разным линиям функционирования города, я прошу по линиям МЦ и Департамента образования их передавать. У нас есть планы тоже по созданию своего координационного, скажем, совета на уровне студенческого самоуправления, чтобы мы потом их могли реализовывать и адекватно отвечать на запросы именно вас. То есть не самим там думать, а чтобы вам еще новое предложить, чтобы лучше, а чтобы те идеи, которые рождались среди вас, находили достойное воплощение уже на уровне городской власти. Поэтому еще раз спасибо. Так держать. Будьте умнее. Це ти Запоріжжя тримаєш країну на дужих плечах Січовик і Атлант. Південного Сходу ти чорна перлина. Ти слава його, промисловий гігант. Крокуєш майбутнє, упевнено гордо. і більше друзів у тебе щорік. Дивуєш планету спортивним рекордом. Ти місто, учений, студент, трудівник. нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, пустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову. І запоріжжя третього тисячоліття свідчить про те, що лідери учнівського самоврядування це прогресивна частина громади міста, налаштована на європейський розвиток та розквіт Запоріжжя. Слово для привітання надається директору департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлії Погребняк. Добрый день, ребята, рада вас видеть. Уверена, что на сегодняшний момент в этом зале находится все-таки маленькое представительство тех людей, которые можно назвать лидерами. Я знаю, что наш город славен этой позицией. Огромное количество представителей ученического самоуправления занимает на сегодняшний момент позиции не просто активные, но и позиции, которые являются идейными. Вы знаете, что для нас на сегодняшний момент очень важно, чтобы педагоги, конкурентно сопровождая ваше развитие, дали максимум вам свобод, максимум возможности самореализации, максимум сопровождения волонтерской деятельности, которая набирает силы. И э, если вы обратите внимание на формирование формулировку нашего э, названия конференции, то мы просто-напросто с вами должны осознавать. Сегодня, закладывая азы ученического самоуправления, мы смотрим далеко вперед. И то интерактивное общение, которое сегодня и в течение года учебного между вами происходит, создается исключительно для того, чтобы вы пробовали себя. Вы э, формировали отношения, ученической общественности в городе Запорожье, чтобы вас умели слышать учителя, родители, ваши одноклассники, тех, кто младше вас. Потому что от того, что закладываете вы в рамках ваших движений, будет ну, эхом отдаваться по всей системе образования города Запорожья и Украины в том числе. Поэтому я искренне вам желаю, чтобы вы пользовались моментом сегодня и в течение всех тех лет которую вы находитесь в системе среднего образования города Запорожья. Мы, педагоги, будем максимально создавать условия для того, чтобы вы имели платформу самореализации. Не бойтесь совершать ошибки. Это форма саморазвития, это форма постановки личности, харизмы конкретного человека. И я знаю, что есть огромное количество ну, теорий лидерства, да, Одна из них о том, что лидер – это человек, который способен повести за со собой людей в ситуацию дискомфорта, при этом сам оставаясь в ситуации комфорта. Не наш вариант. Наш вариант – это думать о тех, кто рядом. Наш вариант – это думать о нашей стране, о тех, кто нам близок и кто нам дорог. Поэтому я призываю вас максимально на сегодняшний момент думать не только о себе, но и о тех, кто рядом с вами. Спасибо вам хорошего! Запоріжжя третього тисячоліття це питання налаштовує на роздуми та пошук власної траєкторії розвитку міста. Пропонуємо переглянути творчий проєкт Місто очима школярів від лідерів дитячої організації Мрія навчально-виховного комплексу номер 19 общественной организации Республика Мечта Запорожского учебно-воспитательного комплекса номер 19. Начиная с 2002 года здесь активно действует и развивается общественное объединение школьников, которые слово мечта в более глубокие смыслы. Мечта для них это не просто фантазия о своем благополучии. Мечта для них это ответственность, активная жизненная позиция стремление к самосовершенствованию. Сегодня мы решили провести опрос и задать гражданам мечты всего лишь один вопрос. Каким же должен быть наш любимый город Запорожье в третьем тысячелетии? И о каком городе они мечтают. свидетел себя считают высшим существом и чувствуют себя очень комфортно. Но у будущего есть плохие стороны. Например, я приведу из такие примеры. Приведу здесь такие примеры. Итак, 2000 год. Не только Запорожье, весь мир пережил экологический катастрофу. Исчезло много растений, на всей планете Земля. Я хочу, чтобы в нашем городе построили метро, для того, чтобы было мог удобнее перемещаться на большие расстояния. городе. хочу, чтобы построили Макдональдс, и в нем не было таких больших людей, как в Миро. Хочется, чтобы люди были опрятнее и не бросали остатки еды и пачки Ну, же мусорный балдак будет смотреться Мне очень нравится город Задорожье. И мне бы очень хотелось, чтобы он был намного чистее, ярче и удобнее чтобы было намного больше, чтобы был очень чистый воздух. Хотелось бы, чтобы каждая остановка была очень яркая и удобная, чтобы смотреться в каждом на всех улицах. Я хочу, чтобы больше было там хоккей, футболки, футбол, бильярд, фудбалец. Хотелось бы, чтобы в нашем городе были построенные парки и было больше мест для развлечений. Вот, чтобы было удобно для каждого жителя, чтобы знаю, Илья остается в на